Громкая песня по просьбе членов жюри. Владимир Васильев. Я вчера себя жалел, даже тихо плакал. Трудно жить среди плевел, непорочным злаком гнется бедный колосок, терпит жизнь и муку. Кто-то целится в висок, а попадает в руку после буйного веселья и недолгого ночлега. Было тяжкое похмелье и скрипучая телега. Звал я друга, друга мой, где ты? Не домой меня везут ли, кем заботливо раздетые и заботливо разутые? Вдруг телега накренилась и легонько покачнулась, и цыганку я увидел, что в плечо мое уткнулось. И вот так дальняя дорога, что ж теперь не так обидно? Я вздремну еще немного, а проснусь, там будет видно.